Вообще пишут, что у этого средства более 100 или 200 способов применений. Девочки, напишите, а вы как пользуетесь этим средством? Я пока что пробовала только чистить кастрюли, чайники, всякое такое. Ну и в стирке вещей, собственно, для того, чтобы вывести пятна. Короче, самое удивительное, что вот так вот выглядит чайник и формочка после замачивания, и легким движением руки этот жир просто слезает, как крем с пироженки. Потом, конечно, есть некоторые места, которые нужно потереть еще немножечко, поскоблить, если особенно сильно старые пятна. Вот здесь на крышке я не смогла очистить, добраться, не смогла найти свою щетку специальную. Ну, потом доделаю. В общем, скажите, как вам результат? А средство это, многие уже, наверное, догадались, кислородный очиститель.